Так, доброго дня, доброго ранку. Про футбол. Взял одел по Олимпийку зари уганской. Без эмблемы. Это те, что им завезли костюмы. Но еще во времена Рафаила, но не успели логотипы понабивать. Работал я с тем, кто главной был по Найку в Украине. Это подгон был такой маленький. Он тогда обслуживал зарю уганскую, шахтер. Еще пару команд. Так, ну что, по нашим баранам поехали, да? Э, так, серия, серия А, Атаванта, э, сейчас, сейчас, серия А без статистики. Аталанта Рома, Аталанта, ну что мы видели? Мы видели. 90 минут. Точно подобие матча Бавария-Боруссия. Командный прессинг зонный по всему полю с обеих сторон. По моему подопечному столбику, он же долбик, это ручка, которая вместо звонка раньше была. Это смешно было просто смотреть что Диабава ему там пытался пару раз дать между. Он же, у него координация нарушена, там, где надо быстро перестроиться. Он же пока разгонит свои два метра, то ну, все видели. Или какой-то да, он бьет чудака по ноге с штрафной э, Аталанты. Потом проходит 20 секунд, и он, как Виктор Янкович, помните, когда у него яйцо кинули, он посмотрел, что яйцо был. И падает, и умирает. Судья посмеялся, сказал, Собик, вставай. Вот любит пенальти, да? Ну, никакой просто. Вот никакой зовут никак. Это просто дегенераты вот эти всякие там суперспециалисты у нас оручатся. Это наше експичи, бля. Что он от этого делает? Две ноги расставляет? Типа, когда Роналда приветствует, он две ноги расставляет. И принимает мяч и свояка пару раз отдал. Анхелине он дал там на ход и еще кому-то. Все. Да ты хоть три дьяволы под него поставил, одно и то же будет. Катеначо это персонально. Катеначо. В Италии ему не дадут и дыхнуть, и пукнуть. Он это жену я забил ковырялку. Свинец я какую-то забил. Пару пенальти, а то все его мячи. Все, забудьте. Хрест. Хрестик. Я ей говорю, что в Атаванта переедет их. Дерон за Ньёва головой в дальнюю закину. Вот что, что требуется от Добика сделать за Ньёва, только за Аталанту. И радовался, как что, говорит, давайте мне карточку, сниму футболку, пофиг. Роме нужно покупать какого-то черного, типа как Абрахама, которого они дураки сдыхались. Чтобы он, если они уже такое играют, чтобы он мог. Ну вот посмотрите на пластику Абрахама и Добик. Оно вообще ни о чем. Разные люди с разных планет. Ну, в итоге 2-0, как бы. Там больше комментировать нечего. Там же Валига, да, что это еще Шиграда? Валига. Севилья, Сасуна. Ну, как я и предполагал, Сасуна в порядке. Севилья, она сейчас не по зубам. Первые изобилие Севилья отыгралась по одному. Так, ну там Рома в жопе мира. Я не знаю, могут и где-то, наверное, уволить. Я, конечно, перед ним преклоняюсь. в его годах стоять на грубом, ну на постоянно, ну стоять не сидеть. Я бы, если бы был главным тренером бы как бы без этого э, главный тренер этого Спартака был, забыл его фамилию. Я бы сидел наверху. Мне так лучше смотреть матч. УПЛ. Украинская футбольная лига. Я смотрел матч царя Карпаты Львов. Сразу скажу, что Карпаты играли намного лучше. У Карпат структура игры на порядок лучше, чем у Зари. Карпаты должны были разгромить. Опять вот эти были передачи Зари на вратаря. Выходил один в один Карпатовец этот. Потом заслуженные пенальти получил. Я не понимаю, что он Зари удивлялся. Да и в колено всадил чудаку ногой. У Карпат было 7-8 моментов. Разбазарили. Хорошо подходили к штрафной Зари. У Лупашки команда играет. И они незаслуженно проиграли. Они должны были 4-1 выиграть. В итоге 2-1 проиграли. Заря просто случайно отскочил. Вот этот Петер Мичен забил два мяча. Один ляпнул непонятно откуда. Один почистил. Карпаты сами себе придумали поражение. Запоминаем, что Карпаты. идут в правильном направлении. Только нужна правильная селекция. Так, Лига 1, посмотрю, что там играли, не играли вчера. Вчера ничего не играли. И АПЛ, АПЛ бывает играет в понедельник, у них такая мода. А сегодня у них два матча. Это Лестер Сити, Вест Хэм Юнайтед. Ну, равные команды. Лес Сити сегодня с Иваном Нестелроем. Я думаю, ничейка минимум будет. Они разгром получили, сегодня будут рыть рывом. Схем такой тоже, они то-то, то-не-то. То Ипсвич, Таун, Кристал Пелос. Такое лучше не влазить. Абсолютно равные команды. Ипсвич дома хорошо играет. Кристал Пелос могут пустить себе за нифиг дело. Но могут и забить. Так, и чуть-чуть по новостям. Там записывал новости. Новости, новости. Погиб отец вратаря, шахтера, я не знаю, молодежный, не молодежный. Минометчиком воевал на фронте. Вечная память этому человеку. Степанова хотят заявить за молодежную сборную Германии. Но это его право. Но ну, не факт, что он выстрелит, потому что в Германии большая конкуренция. Он играл за Ю-19, но имеет право играть уже за Германию. И вроде бы был вызов Ю-19 сборной Украины, он отказался ехать. Я думаю, на него оформляет гражданство Германии. И они ему что-то пообещали, потому что он уже в заявке в Байере 04. Я думаю, он будет играть за сборную Германии. Да пусть играет, Господи, лишь бы получалось. У нас долбик есть. У нас сейчас много будет таких пацанов, что заиграть где-то там, там, там. И э, будут... Э, если человек будет видеть, что он не выстреливает в той стране, где он играет, то понятно, что он будет за Украину играть. Ингулец обыграл, ну это до этого было, Ворскую 3-0, неожиданно. Максимов что-то опять не получается. Судакова пишет в Атлетика Мадрид, а ну не надо такое писать. Атлетика Гуарани какая то может быть. Те деньги, которые хочет Ахметов за Судакова, они неадекватные. Вот если бы я был владельцем клуба, сколько бы я заплатил за Судакова, будучи владельцем Рая Валикана? 20 миллионов и 20% от следующей перепродажи. Не больше. И вот цена двадцатка за все глаза и то на любителя. Ну, Но... Многие СМИ принадлежат Ахметову, то будет писать. Скоро же Лига Европы, Лига Чемпионов, Шахтер будет принимать Баварию, да? А Динамо Киев будет на выезде Реал Соседа. Ну, Динамо Киев получит по полной программе, как и Шахтер. Там, кстати, киевляне постоянно что они много ездят. Вот на границе с Украиной, в Люблине, есть хороший стадион на тысяч, я не помню сколько, на тысяч десять. Украинцев вау. там. Они придумали себе Гамбург, в который надо ехать там 1200 километров. Они сами себе головняк. В Гамбурге надо платить намного больше за стадион. И, и, там мало украинцев живет. В итоге ни зрителей нету, ничего. И 1200 километров едут. Играйте в Люблине. Играйте в Белостоке шикарный стадион. Сами по себе придумают головняк, потом ноют. Смотрел Бурбаса, но он на Ахметова работает. Только с Рухом сыграли в ничью, сразу начал мочить Козловского. Он заказной, пацан такой платный. Не по-детски. Рассказал, кто он там с сигаретами торгует. Мне кажется, что у Козловского начались эти все большие проблемы, когда он Ахметова выгнал со своей базы, когда шахтер. Он не понимает, сколько под Ахметовым прокуроров и ментов. Как говорит Козловский, и на цены можно, то да Ахметов может загнать за край географии того Козловского. Уже были обыски в квартире, в доме. Да. Бурбас должен рассказывать про своего хозяина, откуда он и в каких он адидасовских штанах ходил в 90-х. И какие карточные игры, картежные игры играл в Сочи. Да. Бурбаспус, пусть рассказывает про всех, не только про Козловского. Был вопрос, там же сейчас стимуляция кубов запрещена, но вроде ряд кубов симулирует против шахтера. И вообще удивляюсь, как эту стимуляцию разрешали десятилетия в Украине. Конечно, ее нельзя разрешать. Это бред просто. Я помню, когда киевляне начали проигрывать первые матчи в всяким, И тот же самый Цыган говорил, или Ваской, ничего страшного, а посмотрите дальше на календарь. Киевляне свое дальше возьмут в Лиге Европы. Ну и в итоге, где на Макеев сейчас ниже Риги, вот это РФШ. А то, может, с РФШ возьмут только очки. И то не факт. Бо это топ-плеймейкер. Его бренд хотел какой-то. Чи Бормут. Да он не координированный. Вы что не видите? Под шестерку у него медленные ноги. Я вообще не понимаю, зачем становиться чемпионами Украины, выходить в всякие вот эти лиги конференции, если вы в квалификациях вылетаете. Но раньше была фишка, ладно, за первое место ты попадал сразу в первую корзину сеяться в лиге чемпионов, и тебе там насыпали, там сколько, 10 миллионов евро, да? Но сейчас уже их не будет. Вот последняя игра Шахтера Киев, ну Это ж в УПЛ. Это ответ на все вопросы. Они опустились до уровня Калюжного и Коваса Коваливки. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Электричество пока, по-моему, еще есть. сейчас загружу его.